Неисповедимы пути ладони. Встретит она лед или огонь? Здесь не сгорит, там не утонет. Марсово поле растет на волю, победителей не судит, победитель идет в расход. Богу войны поклоняются люди. Победитель — это проигравший наоборот. Есть ли смысл самых пропащих судеб? Кто поймет, все пройдет. Кто поймет, все пройдет. Все пройдет. Неисповедимы пути ладони. Встретит они лед или огонь. Там не сгорит, здесь не утонет. Марсово поле прорастет на воле. Победители не судят, победитель идет в расход. Богу войны поклоняются люди. Победитель — это проигравший наоборот. Есть ли смысл у самых пропащих судеб? Кто поймет? Все пройдет. Кто поймет? Все пройдет. Все пройдет. Неисповедимы пути ладони. Встретит она лед или огонь. Там не сгорит, здесь не утонет. Марсово поле прорастет на волю. Победители не судят. Победитель идет в расход. Богу войны поклоняются люди. Победитель — это проигравший наоборот. Есть ли смысл у самых пропащих судеб? Кто поймет, все пройдет. Кто поймет, все пройдет. Все пройдет. Неисповедимы пути ладони. Встретит она лед или огонь. Здесь не сгорит, там не утонет. Марсово поле прорастет на волю, победителей не судят. Победитель идет в расход. Богу войны поклоняются люди. Победитель — это проигравший наоборот. Есть ли смысл у самых пропащих судеб? Кто поймет, все пройдет. Кто поймет, все пройдет. Все пройдет. Неисповедимы пути ладони. Встретит она лед или огонь. Там не сгорит, здесь не утонет. Марсово поле прорастет на волю. Победители не судят, победитель идет в расход. Богу войны поклоняются люди. Победитель — это проигравший наоборот. Есть ли смысл у самых пропащих судеб? Кто поймет? Все пройдет. Кто поймет? Все пройдет. Все пройдет. Неисповедимы пути ладони. Встретит она лед или огонь. Там не сгорит, здесь не утонет. Марсово поле прорастет на волю.
Победителя не судят. Победитель идет в расход. Богу войны поклоняются люди. Победивший – это проигравший наоборот. Есть ли смысл у самых пропащих судеб? Кто поймет, все пройдет. Кто поймет, все пройдет. Все пройдет. Неисповедимо пути ладони, встретит она лед или огонь. Там не сгорит, здесь не утонет. Марсово поле прорастет вдоль. Победителя не судит, победитель идет в расход. Богу войны поклоняются люди. Победитель – это проигравший наоборот. Есть ли смысл у самых пропащих судеб? Кто поймет, все пройдет. Кто поймет, все пройдет. Все пройдет. Неисповедимы пути ладони, встретит она лед или огонь. Там не сгорит, здесь не утонет. Марсово поле прорастет на волю. Победителя не судят, победитель идет в расход. Богу войны поклоняются люди. Победитель – это проигравший наоборот. Есть ли смысл самых пропащих судеб? Кто поймет, все пройдет. Кто поймет, все пройдет. Все пройдет. Неисповедимы пути ладони, встретит она лед или огонь. Там не сгорит, здесь не утонет. Марсово поле прорастет на волю. Победителя не судят, победитель идет в расход. Богу войны поклоняются люди, победитель – это проигравший наоборот. Есть ли смысл у самых пропащих судят? Кто поймет, все пройдет, кто поймет, все пройдет. Все пройдет. Должен сказать, надо. Я первый. Ну вот мы вот расслабились. Молчи, нет.